Вот, кстати, тема, которая мне очень сейчас интересна, про гендерные роли, про настоящую женщину и настоящего мужчину. Да? Ведь в обществе очень много правил, прям вот целый такой кодекс огромный. Какой должна быть настоящая женщина такая правильная и настоящий мужчина. И это вообще очень далеко от того, какими люди являются в реальности. Да? Тесно женщине в роли там, традиционной женщины. Может быть, может и не быть, но часто тесно. Ну, это вообще классика, да, женщина, там, это киндер, кирхи, и что там, кухня, дети и церковь, да. Ну, вот идеальная женщина, она должна быть, вот, значит, там, э господи, ну, этого просто сейчас дофига. Эти, вот, значит, носить длинную юбку, ходить босая, вдохновлять своего мужчину на подвиги. Одновременно есть требования от современной женщины, чтобы она строила карьеру, но при этом совмещала ее с семьей, и чтобы, значит, и дети были под присмотром, потому что ведь она же мама, да, и чтобы она работала, ну потому что как же позорно не работать. И женщина разрывается между этим вот, между этими сводами правил, и нужна некоторая такая работа, чтобы найти себя и понять, что действительно мое, да, а что не мое. Иначе будет постоянное колоссальное напряжение. Чувство вины от того, что ну, невозможно вписаться идеально во все роли, да невозможно их все успешно выполнять. Ну, невозможно быть идеальной бизнес-вумен, идеальной мамой, идеальной хозяйкой, идеальной женой при этом, еще идеальной дочкой своим родителям, и, и там еще можно что-то придумать. Это все просто невозможно совместить и появляется очень много чувства вины, недовольства собой, ощущение, что моя жизнь не складывается, что она у меня разваливается, я не могу ничего контролировать. Но это очень тяжелые переживания могут быть. Могут быть тревожные расстройства, может быть такой болезненный перфекционизм, когда женщина очень ну, изматывается. Она очень болеет, например, да, потому что у нее ну, просто не выдерживает да, физически нагрузок огромных. Да, там Спит по 4 часа в сутки. Дом идеальный, дети идеальные, там, все успевает но вот физически начинает болеть что делать женщинам которые разрываются между ролевыми ожиданиями работать с перфекционизмом снижать его накал и принимать ну себя реальную тут можно смотреть вообще на истоки перфекционизма установки да из детства какие-то усвоенные правила семейные правила мамины папины голоса, которые звучат в голове, и требуют, чтобы ты только на пятерке училась, потому что если получишь четверку, то будет какое-нибудь горе в семье. А разбираться с приоритетами ну вот что на самом деле важно, да, от чего я могу отказаться, вот от чего я не могу отказаться ни при каких условиях, и где я свой перфекционизм не сдам, и буду там до конца добиваться идеального результата. А где ну, могу. Как-то пойти на компромисс с реальностью.